Приехало ограждение на балкон. Вот еду встречать. Да, вот сейчас мы будем устанавливать ограждение на балкон. Приехала машина, но ее вот тут не видно. И будут ставить ограждение. Тут уже какой-то мох с крыши поналетел. Немного шуток хозяев в Москве. А это у нас поручень, да? Угу. Нашел я электроды. Выйдет? Давайте я подержу. Надо еще принять. В откос вот слева уперлась. Вот. Вот уже что-то, да, похоже. Как раз так оно и получилось. Вот так, да? Чуть-чуть сюда подвинется влево. А слушайте, а давайте мы ее подадим. Когда она будет подать? Кого? А, пожалуйста. Пожалуйста, не вопрос. А где она? Ну, дайте посмотреть. Вот она попадает. Да и она и та попросится немножко подвинуться. Да, срежьте, конечно. Химанкер. Порог, аккуратней, порог аккуратней. Не отлетела плитка? Потому что ее уже... Не, плитка хорошо. Плитка прикрепила. Проводил я ребят, доделали они ограждение. Время 6 часов, уже темно. Ну, вообще завтра я покажу. Сейчас пока темно.
И завтра